Здравствуйте, я Татьяна, и вы на моем канале. Разрешите представить вашему вниманию теплые кофты моего гардероба. Всего вы увидите 10 кофт. Сначала я покажу кофты, в которых содержится мохер, а конкретно кид-мохер от Alize. Он секционного крошения. В нем где-то 8 цветов я насчитала, таких осенних: желтый, оранжевый, коричневый и так далее. Мне хотелось попробовать этот мохер с другими пряжами. Перед вами первая кофта, в которой 2 нити мохера и пряжа стопроцентный акрил от Comtex. Называется он Lotus, 300 метров на 100 грамм, гладкий, мягкий акрил светло-горчичного цвета. И посмотрите, насколько бесподобное получилось сочетание светлой горчицы вот с этим секционным мохером. У этой кофты есть название «Осенний листопад». И действительно краски листопада. Вязала сверху, небольшая закатка, кокетка с дырочками, и вязалось все лицевой гладью на спицах номер 5. Рукава простые, не делала никаких убавок, меняла номера спиц от большего к меньшему. И низ кофты и рукавов обвязан платочкой. Кофта длинная, хорошо закрывает 5-ю точку. Кофта теплая и колючая. Следующее. Здесь мохер также в 2 нити. Вторая пряжа Crossbred Бразилии от Пихорки, от темно-зеленого до светло-зеленого цвета. И тоже сочетание бесподобное. Назвала я эту кофту «Мелодия осени». Связана по тому же принципу: сверху кокетка, только уже без дырочек. Все обвязано платочкой, и горловина, и рукава, и низ кофты. Кофта короче предыдущей. На рукавах также нет никаких убавок. Смена спиц. Я сделала их 3/4 и оставила вот такими широкими. Лицевая гладь, спицы 4,5. С этой кофтой у меня произошло некое превращение после стирки, а именно с телом кофты. Оно растянулось, но не в длину, а в ширину. И стало как бы такого силуэта А. И вот с такими рукавами это хорошо смотрится, и хорошо смотрится с юбкой. В этой кофте уже мохер в 1 ниточку. Вторая пряжа называется Сашенька. Я не помню ни метраж, ни производителя, ни состав этой пряжи. Скорее всего, это тонкая полушерсть. И скорее всего, ее уже не производят. Она темно-шоколадного цвета. И вот это сочетание мне напоминает расцветку крыла какой-то бабочки. Вот где-то что-то подобное я видела. Красиво. Вот эти дорожки темные, это и есть эта пряжа Сашенька.
В эти дорожки я не добавляла мохер, и это спущенные петли. Рукав. Здесь 3/4, и рукава не широкие. Вы видите, это реглан. Мне нравится вырез, как лодочка. Кофта длинная, хорошо смотрится с брюками и леггинсами, легкая по весу, тепленькая. Ну, конечно, она покалывает. Вязала я спицами 4. Еще одна вещь, в которой содержится кид-мохер от Ализе, но уже светло-голубого цвета. Этот свитер вы могли уже видеть в моих видео, поэтому я много говорить не буду. Он связан полупатентной резинкой. Повторюсь, что мне он пригодится для загородных поездок зимой. Он теплый, свободный. Связан на спицах номер 7. Широкие рукава, широкое тело. И мне нравится меланж, который получился. Сочетание голубых цветов и насыщенного мятного. От колючего к мягкому. Кофта связана из многими так нелюбимого стопроцентного акрила, отечественного, бюджетного. Он называется «Огонек» от Троицкой фабрики. 280 метров на 100 грамм. Цвет темно-сиреневый. Кофта лапша. Резинка 2х2 и реглан. Я люблю эту кофту за ее мягкость. Ношу на голое тело. И за ее стабильность. Как бы ее ни носил, как бы ее ни стирал, она всегда сохраняет форму. И в связи с ней я решила, что буду пробовать вязать из акрила разных производителей. То есть я из числа тех, которые не против этого вида пряжи. Теперь будут 2 кофты из пряжи перспективной от Пехорки. Это моя любимая пряжа. В ней содержится меринос и высокообъемный акрил. И вот эту водолазку вы уже могли видеть. Она связана регланом сверху, лицевой гладью. И вот эта гладь, она идеальная. Мне кажется, ни в одной другой пряже у меня такой не получалось. Широкий воротник резинкой 2х2. И такую же резинку я сделала на рукавах. Широкую. И снизу. Легкая вещь,
мягкая, ношу на голое тело, и теплая, даже в ней бывает очень жарко. Эту кофту из пряжи перспективной вы уже могли видеть в моих новостях номер 2. В ней все те же достоинства, что и в предыдущей водолазке. В этой пряже пока недостатков я не вижу на сегодняшний день. Здесь кокетка, жаккард, лицевая гладь и рис. Мне кажется, у этой пряжи есть турецкий аналог. Если я не права, пожалуйста, напишите мне. Это Мерино Газал. С удовольствием я с этой пряжей еще буду работать. А эту кофту я с удовольствием буду носить этой зимой. Кофта связана в этом году, и я ее показала в новостях номер 1. Одна из пряж, из которой связана она, вошла теперь в число моих любимых. А конкретно это Alize Angora Gold Simli. И настолько мне нравится эта пряжа, что я сейчас успешно уже связала шапку из нее и шарф. Вы, надеюсь, скоро это увидите. Этот свитер связан лицевой гладью, спицами 4,5. Это реглан. Воротник английская резинка. И я думала изначально, что также свяжу английской резинкой рукава. Но потом я начала фантазировать. И вот дофантазировалась до того, что у меня появился бриош на рукавах. И вот такие цвета добавились. И рукава получились длинные. И мне это нравится. Этот джемпер связан из еще одной классной пряжи от Пехорки. Она называется конкурентная. Это полушерсть, очень мягкая и гладкая. Джемпер регланом, лицевая гладь и на рукавах красивый узор. После стирки все осталось в норме. Немножечко подтянулась резинка на горловине, и мне пришлось ее один раз обвязать крючком. Хорошая пряжа, и я буду обязательно из нее вязать еще. Я думаю, что будет у меня связан свитер какими-нибудь аранами, жгутами. Вот она для этого очень хорошо подходит, для таких узоров. Десятая кофта, заключительная в сегодняшнем показе. Это моя любимая кофта. Она связана из пряжи народной от Пехорки. Вот такой красивый узор, крупный. Еще и шишечки, которые я вывязывала крючком. Кофта такого фасона, как я называю, бесформенная.
То есть прямо вязалась и спинка, и перед. Там, где начинались рукава, я обвязывала сначала крючком, потом поднимала петельки. Плечи, чтобы не было явных швов, я делала сшивание петля в петлю. И эта кофта, в общем-то, теплая, несмотря вот на эти дырочки большие. И также носится на голое тело. Единственное, чем я не очень довольна, это вот этой горловиной. Наверное, я торопилась. И не очень удачно она у меня получилась. Сейчас бы я сделала по-другому. Не стала бы вывязывать резинку. Но не страшно. Перевязывать я, конечно, не стала. Все равно это неплохо смотрится. Рукав здесь длинный. Он скрывает ладонь. И я уже говорила, что я люблю такую длину рукавов. Ну, если, конечно, этого требует фасон. В заключение хочу сказать, что все эти кофты можно назвать кофтами-образцами, так как я познакомилась с новыми пряжами. Появились два любимчика. Это перспективные и Alize Angora Gold Simli. И я сделала для себя выводы, что мне все пряжи нравятся. И буду вязать и из акрила, и из мохера. Благодарю всех за внимание. Это было Татьянина вязание.